Это канал «Высшие технологии» с самыми последними новостями из мира технологий. Случай описан в журнале JAMA Otolaryngology Head and Neck Surgery. Врачи провели носовую эндоскопию пациента, не обнаружив образований или поражений. Порекомендовав подростку использовать интраназальный спрей и антигистаминные препараты, был назначен повторный визит в больницу через 4-6 недель. Подросток вернулся к врачам спустя год, но уже с новым симптомом, неприятным запахом из носа, когда он сморкался. Тогда решили провести компьютерную томографию носовой полости, где была обнаружена небольшая 9-миллиметровая сферическая структура. Вокруг сферы находились отложения кальция, которые были вызваны хроническим воспалением, некрозом или рубцами, что свидетельствовало о наличии инородного тела. Извлеченный предмет оказался небольшой металлической пулей из игрушечного пистолета. Когда врачи сообщили родителям о находке, то родители вспомнили, что мальчику прострелили нос, когда ему было 8 лет. Поскольку в то время у него не было никаких симптомов, семья не подозревала, что проблемы в 15 лет связаны между собой. Здоровье ткань разрослась вокруг пули, из-за чего невозможно было чихнуть. Мальчик не пострадал от какой-либо серьезной инфекции, и после того, как пульку извлекли, он смог снова чихать и высмаркиваться без неприятного запаха. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.